Уильям Шекспир. Кто гонится за внешней суетой, теряет все, не рассчитав расплаты. Что есть любовь? Безумье от угара, игра огнем, ведущая к пожару. Воспламенившееся море слез. Обдуманность необдуманности ради, смешение яда и противоядия. Вся наша жизнь – игра, и люди в ней – актеры. У каждого свои выходы-уходы. Мои глаза в тебя не влюблены, они твои пороки видят ясно. А сердце ни одной твоей вины не видит и с глазами не согласно. Ушей твоя не услаждает речь. Твой голос, взор и рук твоих касания, прельщая, не могли меня увлечь на праздник слуха, зрения, осязания. И все же внешним чувствам не дано, ни всем пяти, ни каждому отдельно, уверить сердце бедное одно, что это рабство для него смертельно. В своем несчастье одному я рад, что ты мой грех, и ты мой вечный ад. Какое чудо природы человек! Как точен и поразителен по складу и движениям! Торгует чувством тот, кто перед светом всю душу выставляет на показ. Смешна любовь, чье глупое старание найдет любым капризом оправдание. Кто предает себя же самого, не любит в этом мире никого. Здесь вечный отдых для меня начнется, и здесь стряхну ярмо зловещих звезд с усталой шеи. Ну, в последний раз. Глаза глядите, руки обнимайте. Вы губы жизни двери поцелуем. Скрепите договор с корыстной смертью. Быть честным по нашим временам значит быть единственным из 10 000. Самопочитание никогда не бывает столь мерзостно, как самоунижение. Чтоб жить, должны мы клятвы забывать, которые торопимся давать. И мы живем не чем-нибудь одним, а сменой увлечений жить хотим. Разлука сердце делит пополам, чтоб славить друга легче было нам. Мы созданы из вещества того же, что наши сны, и сном окружена вся наша маленькая жизнь. Зачем любовь, что так красива и нежна на вид, на деле так жестока и сурова? Имей больше, чем показываешь, говори меньше, чем знаешь. У каждого безумия есть своя логика. Советы принимай от всех дающих, но собственное мнение береги. Рано или поздно лучшие ноги станут спотыкаться, гордая спина согнется, черная борода поседеет, кудрявая голова облысеет, лицо покроется морщинами. Лишь доброе сердце, подобно солнцу, не перестанет сиять ярким светом и всегда будет следовать верным путем. Когда из твоей жизни уходит тиран и деспот, твоя жизнь превращается в рай, становится спокойной, счастливой, свободной и прекрасной.
и удивляешься, как ты раньше могла это терпеть. Большинство людей предпочитают глупость мудрости, ибо глупость смешит, а мудрость печалит. Кто ран не знал, над раною хохочет. Держи подальше мысль от языка, а необдуманную мысль от действий. Что значит человек, когда его заветное желание – еда да сон, животное и все? Ты от меня не сможешь ускользнуть, моей ты будешь до последних дней. С любовью связан жизненный мой путь, не будет жизни без любви твоей. Маленькие люди становятся великими, когда великие переводятся. Ты говоришь, что нет любви во мне. Но разве я, ведя войну с тобою, не на твоей воюю стороне и не сдаю оружие без боя? Вступал ли я в союз с твоим врагом? Люблю ли тех, кого ты ненавидишь? И разве не виню себя кругом, когда меня напрасно ты обидишь? Какой заслугой я горжусь своей, чтобы считать позором унижение? Твой грех мне добродетели милей, мой приговор — ресниц твоих движения. В твоей вражде понятно мне одно — ты любишь зрячих, я ослеп давно. Чем страсть сильнее, тем печальнее бывает у нее конец. Отверженным быть лучше, чем блистать, и быть предметом скрытого презрения для тех, кто пал на низшую ступень. Открыт подъем, и некуда уж падать. Опасности таятся на верхах, а у подножия места есть надежде. Любовь зарождается в беседе души с душой. Лгут зеркала, какой же я старик. Я молодость твою делю с тобою. Но если дни избороздят твой лик, я буду знать, что побежден судьбою. Как в зеркало, глядясь в твои черты, я самому себе кажусь моложе. Мне молодое сердце даришь ты, и я тебе свое вручаю тоже. Старайся же себя оберегать, не для себя, хранишь ты сердце друга. А я готов, как любящая мать, беречь твое от горя и недуга. Одна судьба у наших двух сердец, замрет мое и твоему конец. Сомнение в своем достоинстве — это малодушное самоуничтожение. Если бы не было разума, нас заездила бы чувственность. На то и разум, чтобы обуздывать ее нелепости. Есть божество, что лепит нашу волю, желание наше – плод его трудов. Успех остроты зависит от уха слушателя, но не от языка, сказавшего ее. Ворона грязью перемажет крылья, никто и не заметит все равно, а лебедь, несмотря на все усилия, отмыть не сможет с белизны пятно. Дай Бог ума тем, у кого он есть, а нам, дуракам, остается надеяться на талант. Все влюбленные клянутся исполнить больше, чем могут, и не исполняют даже возможного. Как жалок не имеющий терпения, мгновенно рану можно ли излечить?
Меня можно расстроить, но играть на мне нельзя. Умей понять, что сказано без звука. Глазами слышать, вот любви наука. Весь мир – театр. В нем женщины, мужчины, все актеры. У них свои есть выходы, уходы, и каждый не одну играет роль. Если принимать каждого по заслугам, то кто избежит кнута? Всякое препятствие любви лишь усиливает ее и приумножает. Три правила достижения успеха. Знать больше, чем остальные. Работать больше, чем остальные. Ожидать меньше, чем остальные. Только настоящий друг может терпеть слабости своего друга. Будь верен себе и тогда, столь же верно, как день сменяет ночь, последует за этим верность другим людям. Плохую новость приносить опасно. Благая весть хоть сотни языков пускай кричит, дурное же известие мы чувствуем без слов. Любовь всесильна. Нет на земле ни горя. Выше кары ее, несчастье, выше наслаждение служить ей. Не забудьте поставить лайк и подпишитесь на наш канал.